Вот 1000 чертей ебать его в рот, блядь. Черная жемчужина от Лунаси в коллабе с Акка. Понял ты, блядь? Все, закрывай видос. Посмотришь других блогеров. Пошел нахуй, я свой отрублю, блядь. Если что, это клавиатура, блядь, а не я, нахуй. Конечно, ты, блядь, видал этот комплект? Я охуел, на самом-то деле. Когда ты еще не шаришь изначально, из чего сделана эта клавиатура и типа, собственно, для чего это, то тебя обязано смутить банка вазелина, блядь, в коробке. Чтоб ты с другом своим охуенно, блядь, бороздил Черное море, нахуй, блядь. Короче, кроме шуток, типа фишка в чем? Клавиатура у нас сама по себе, все нижнее основание, оно сделано из цельного куска орехового дерева. Ебать, понимаешь ты это, да? Вот, смотри. Ну, секс, правда? Секс, блядь. Так вот, дружище, вазелинчик тебе тут не для твоих этих, блядь, геймерских утех, а для того, чтобы ты клавиатурку свою периодически смазывал, чтобы дерево-то не рассохлось и не треснуло. Понял? Если очко треснуло, ты не знаешь, что его надо вазелином мазать, нахуй, тебе уже к проктологу надо, блядь. В комплектике у нас еще идет ебейший ковер с картой сокровищ, мать твою. И дальнейшее наполнение всего этого комплекта на самом деле довольно прикольное. Там тебе и стикеры, там тебе и различные фишечки. Есть, кстати, карточка с ребусом, чуть попозже ее тебе покажу, которую, если разгадаешь, напишешь в определенный там телеграм-контакт, тебе придет приз. Какой? Разгадай и узнаешь. Дополнительно в комплектике тебе идет еще компас. Он, кстати, компас нахуй. Нахуй. Компас, блядь. Металлический, на самом деле, типа прикольный, не ощущается дешманской игрушкой. Он приятный, он, сука, красивый и всегда укажет тебе путь, чтобы ты смог пришвартоваться к очку своего товарища. Четко. Поэтому тебе и, блядь, вот компас и вазелин, блядь. Господи, да простит меня бустер, ей-богу, я стебусь, ну, типа, блядь, над этим можно поугарать, брат. Теперь клавиатуру послушаем-то, ебать ее урод-то. Бля, типа... Не, как ракушка морем она не хуярит, поэтому извините, блядь. Свечи тут фирменные аковские стоят. Слушайте, мое почтение свечам, потому что пусть, может быть, они звучат не идеально в моем понимании, но вот этот мягенький, тактильный, обратный отклик клавиши, вот я балдею, мое почтение. Вот ноб, кстати, кайфовый. Очень много примеров на моей памяти с намного более хуевым. Работает он у нас по проводу и по 2.4. И на самом деле, может быть, это будет странный выбор, как твоя основная игровая клавиатура. Но не стоит недооценивать коллекционную ценность этой цацки, потому что комплект на самом деле реально очень прикольный, и клавиатура самобытно выглядящая. Поэтому, как бы, вопросик будет разве что в цене. Готов ли ты за эту цену ее себе позволить в коллекцию, либо как основной девайс? Но достаточно классный опыт. Вот это 9.9, это 9.9 или что это, блядь? Но очень похоже... Как по мне, оно на ноты больше похоже, чем на 9.9. Ну, если это нота, значит это длинная нота, целая, не помню, как она называется уже. Но вот это повтор. Ну да, это внутри повторяй, но в начале паузы. То есть басовый ключ на паузу. Блядь, бустер, блядь. Я тебе, блядь, музыкант, нахуй, или что? Я, блядь, ну, типа, сука, я понимаю, там, ребусы, вот эти вот все темы, там, да. Блядь, это музыкальный ребус, чувак. Я вообще не секу в нотах, не, ну, типа... То есть, по сути, какой-то ништячок и приз получит, блядь, музыкант, нахуй, в первую очередь. Типа, discrimination, блядь, осуждаю. Ну, это прикольно, типа, мы в эту хуйню залипли на полчаса, типа, плюс-минус, блядь.